Кажется, сегодня ветрено немного. Какую болезнь в Китае называют 100-дневным кашлем? Простуда. М3? Птичий грипп. А можно забить в интернете, пожалуйста? Нет, конечно, это соцопрос. А на букву К подсказка. Корь. А, ковид? Я не интересуюсь заболеваниями. Скажите, Я интересуюсь здоровьем. Не знаю. Может, кто бухает? вы меня сразили наповал. Стодневный кашель в Китае, говорят, что за заболевание такое? 100-дневный кашель – это грипп. Древнее инфекционное заболевание на букву К. Калкаши. Да нет, такого не бывает. Я знаю, там тиф, чума, корь. Корь? Да? Нет? Нет. Кто выиграет, кто выиграет, кто выиграет? У вас божья коровка, смотрите. Давайте сдуем желание, загадаем. Про себя можно, да? Ну, давайте, не про меня же. Улети, как там, улети на небо. Ну все, вы ее убили. Видишь, я мужчине желание подарила. Кубань-24, я считаю, лучший канал. Слышали, да? Слышали? Да. Ни один из случайных прохожих не вспомнил об этом инфекционном заболевании. И действительно, недуг не так часто упоминают в новостях, как ковид или грипп, а врачи тем временем бьют тревогу. По данным ВОЗ, в мире ежегодно заболевает более 60 миллионов человек и умирает около миллиона детей. Впервые эту инфекцию описали еще в Древнем Китае. Придворный врач назвал ее 100-дневным кашлем и отметил, что из 10 пациентов выживает только один. Сегодня обсудим коклюш. Это медсовет, я Мария Татаринова. Здравствуйте. В полную силу болезнь показала себя 4,5 века назад. Тогда в Париже случилась тяжелая эпидемия, которая унесла миллионы жизней. И только в 50-х годах прошлого столетия врачам удалось создать вакцину. Заболеваемость снизилась в десятки, а смертность в 1000 раз. Люди расслабились и окружили коклюш множеством мифов. Многие уверены, что коклюш – это инфекция прошлого и в современном мире практически не встречается. Якобы болеют ею только дети. Распознать и вылечить недуг легко. Помогает сок крапивы, луковый сироп и жженого сахара. Главное – остановить кашель, от которого пациента может даже стошнить. Главный плюс для переболевших – иммунитет к коклюшу на всю жизнь. Очень хочу верить в стойкий иммунитет. Для меня коклюш не просто абстрактный диагноз. Эта болезнь стала первой в моей жизни, а ведь вполне могла оказаться и последней. Мама говорит, кашель был такой силы, что у меня новорожденной останавливалось дыхание и синело лицо. В 1989 году родители чем только меня не лечили. Даже заряжали воду у телевизора, по которому в то время транслировали массовые сеансы гипноза. Давайте узнаем, как сейчас предлагают бороться с коклюшем и насколько он редкий. Если это маленький ребенок, а, как правило, наиболее тяжело и клинически значимо это заболевание встречается и регистрируется у детей раннего возраста, у них заподозрить нетрудно, но не сразу, потому что оно начинается исподволь, и ребенок только покашливает. И только спустя 5-7 дней у него появляется типичная клиническая картина, которая характерна для этой инфекции. А у взрослых коклюшная инфекция редко, наоборот, имеет типичное течение. У них она протекает, как правило, атипично. Ну, во-первых, я должна напомнить, что мы с вами живем в крае аллергиков, и у огромного количества людей так называемый полинос, когда на цветение различных растений, и на сахар в том числе, если уже не о растениях речь ведется, конечно, нет. Ну и, естественно, это заболевание вылечить нереально, просто травами, отварами трав. Да, у непривитых детей, у детей первых лет жизни действительно этот кашель такой надрывный, его трудно с чем-то перепутать. Как правило, это кашель ночной. Лицо ребенка краснеет, синеет, он дает остановку дыхания, закатывается в плач. После вот этого приступа кашля у детей часто бывает рвота, это да. Это миф, потому что постинфекционный иммунитет сохраняется, как правило, 5-6 лет. А дальше пациент опять может заболеть коклюшной инфекцией.
Может переболеть легче, но при одном условии, если у пациента, допустим, есть какое-то хроническое заболевание, если он принимает какую-то серьезную терапию, допустим, гормональную терапию, тогда у него коклюш будет протекать тяжело и даже очень тяжело. Коклюш еще и очень заразен. Если здоровый человек находится рядом с больным, вероятность передачи инфекции приближается к 100%. А по каким симптомам, кроме кашля, можно распознать болезнь, чем она вызвана и какие могут быть последствия? Давайте разбираться. Коклюш – это инфекционная болезнь, возбудителем которой являются бактерии рода Бардетелла. Клинические признаки проявляются через 2 недели с момента заражения. Как правило, это сухой кашель, головная боль, недомогание, рвота, судороги, остановка дыхания и носовые кровотечения. Лихорадка бывает редко, температура не повышается выше 38 градусов. Одним из самых опасных последствий коклюша является энцефалопатия или поражение головного мозга, которое часто заканчивается эпилепсией, глухотой и даже гибелью пациента. Предотвратить болезнь возможно, если вовремя заняться ее профилактикой. Эта инфекция вакциноуправляемая, а следовательно, основным методом профилактики является вакцинация. К большому сожалению, у нас очень большое количество отказников от вакцинации. Детей не прививают. Бытует очень много разных мифов о том, что эта вакцина реактогенная, что эта вакцина вызывает аутизм. Очень много об этом говорят и пишут. Но это тоже все мифы. Поскольку у нас сейчас дети и подростки тоже начали болеть коклюшной инфекцией, и мы прекрасно знаем, что вакцины, сделанные в детстве, они ни в коем образе не защищают пожизненно. Поэтому детей перед школой желательно прививать против коклюшной инфекции. Ну и особый контингент – это беременные женщины, поскольку они являются основным распространителем для детей первых месяцев жизни. И тоже есть такие рекомендации, когда женщин во 2-3 триместре беременности нужно прививать от коклюша. Если ребенок переболел коклюшом, то любая ЛФК-терапия, физиотерапия, в том числе и соляная комната, конечно же, не противопоказана, а наоборот показана. Чтобы выявить коклюшную палочку, необходимо сдать общий анализ крови. И вот если показатели лимфоцитов и лейкоцитов будут завышены, пациентов отправляют на ПЦР-диагностику. Этот анализ сдают с 14 по 21 день болезни. Биоматериалы попадают в лабораторию, и тут уже с ними работают медики. Вот Елена Владимировна, врач-бактериолог. Расскажите, насколько эффективный этот метод? Можно ли только по ПЦР поставить уже точный диагноз? Да, действительно, на данный момент ПЦР-диагностика является самым эффективным при диагностике данного заболевания. А долго будут анализы готовы? Ну, в зависимости от того, когда поступит материал, а так в течение суток мы должны выявить. Я, насколько понимаю, там лечение зависит от... Чем раньше выявить эту болезнь и начать лечение, тем эффективнее будет лечение. Вы совершенно правы, да. И в диагностике данного заболевания играют 3 метода. Это бактериологический, который является золотым стандартом, ПЦР-диагностика, молекулярно-генетический и серологический метод. Но диагноз обязательно будет ставить лечащий при комплексном обследовании. Здесь у нас проходит исследование бактериологическое, которое является золотым стандартом в диагностике коклюшной инфекции. Сейчас у нас нет живой культуры Бардетеллы, пертусис. Вот видите, хромогенный сред. Вот так растут наши бактерии. То есть это вот бактерии болезнетворные, правильно? Ну да, это от больных, конечно, выявлены, да, при определенных заболеваниях. Сильно отличается бактерия коклюша от... Видите, как радужным вокруг колонии. Я радуги совсем не вижу. Да, а вокруг колонии радужный оттенок. А это что за болезнь? Ну, это стафилококк. О, золотистый. Ой, убирайте стафилококк. Бактериологический – это золотым стандартом является. Мы непосредственно выделяем чистую культуру, что очень важно, которую можно определить чувствительность к антибиотикам. Если 2 другими методами мы только диагностируем ПЦР и ген, диагностируем ВФА антитела, то здесь чистая культура. Поэтому это является золотым стандартом. Как
Как много вот вам сдают анализов на эту Ну, инфекцию? вот в начале этого года, конечно, уменьшилось количество анализов, но в прошлом году у нас по сравнению с 2017 годом прям подъем в 3 раза. Взрыв просто инфекции сейчас идет. Всем хочу представить, это Лев, мой друг, ему уже 12 лет, и недавно Лев что делал? Болел. Болел. Как ты болел? Сильно? Да, сильно. Слабость была, температура большая. В школу не ходил, наверное, радовался, Нет, да? не ходил. Ну, значит, мы с тобой приехали, знаешь, куда? Чтобы ты больше никогда не болел. В Солевую пещеру. Ты был когда-нибудь там? Нет, не было как. Ну, вот сейчас все узнаешь, заходи. Как действует соляная комната на детский организм? Смотрите, соляная комната создает уникальный микроклимат природной пещеры. И это позволяет ей повторить возможности, которые предоставляют подземные соляные лечебницы. Самое главное у нас здесь – это галогенератор. Галогенератор нам насыщает эту комнату ионизированным сухим аэрозолем. Он позволяет укрепить организм за счет того, что мы вдыхаем эту. Воздух обогащенный, да? Как долго длится один сеанс? Значит, рассчитано, что надо не меньше 40 минут быть на сеансе. До часа можно. Вот. И каждый день надо ходить не менее 10-15 раз, потому что здесь накопительный характер. Когда мы насыщаемся этим аэрозолем, тогда только начинает реакция организма происходить, и в результате у нас уменьшается раздражительность, усталость, зато укрепляется качество сна. Противопоказания у нас это острая стадия инфекционных заболеваний, повышенная температура тела, также онкология. Лёва, ну как тебе, комфортно здесь? Да, классно. А тут даже и стены из соли. Да, тут естественные соли, но, естественно, специальный сплав, какой-то такой растворчик, который придумал Санкт-Петербургский институт. Вот теперь к итогам. Нам с вами повезло намного больше, чем французам в 16 веке. Эпидемии коклюша больше не будет благодаря вакцине. Главное пользоваться этим преимуществом, ведь и сейчас маленькие дети в особой зоне риска. И уберечь их могут только взрослые. Беременные и те, кто только собирается стать родителями, не повторяйте ошибку моей мамы. Подумайте о прививке заранее. И не забывайте, ее действие не сохраняется на всю жизнь. Врачи рекомендуют вакцинировать детей от коклюшной инфекции и перед началом школьных занятий. Прислушивайтесь к медсовету и будьте здоровы!